Аттракцион невиданной щедрости, понимаешь? Что? Да, нет, все хорошо. Привет. Здравствуйте. Как дела? Сколько мы с вами? Две, две недели с вами не виделись. Я вас вообще не помню, честно вам скажу. А, не помню? Ну, ладно, это. А о чем? Это, это я А о чем мы с вами? Да, так. у меня девичья память. О чем мы с вами беседовали? Да, я так полагаю, о том же, о чем мы со всеми здесь разговариваете. Ничего нового. Да, по-разному бывает. Бывает футбол иногда, понимаете. Вот был чемпионат. Футбол, да? представляете, был чемпионат Европы. Не, не знаю, не знаю, не знаю. Предлагал я вам и спорт, там, и туда. Как, и, футб... сюда. и как? Мы мимо все футбола, ходят, все сводится Мы мимо футбола прошли. Не может быть. Если спорт, футбол. если спорт, то русские хуевые в спорте. Ну как это? Мы о, спорт и мир. Рыба, рыба хуевая в России, Все хуевые в России. Не, ну не так, надо, не знаю, придумывайте про, это, про рыбу, это, не, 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 не врите. Да, я... Рыба в России хорошая. Вот знаешь, в России, в России вот все хорошо. Страна прекрасная, народ хороший, люди говно, понимаешь? Вот, вот, мы опять, вот вообще просто. Так я про футбол же хотел. Опять, опять съехали, опять. Так съехали. куда же мы отъехали? Ж... Ровно такой же. Разговор. Это ж, ж Салтыков-Щедрин, это ж не я. Что? Салтыков-Щедрин говорит, даже не я. А Салтыков-Щедрин говорит. Да. Устами э, вашего актера, как его, э, в тюрьму вы его за пьянку посадили. Сбил он кого-то на автомобиле в пьяном виде. А, ну, я понял, короче. Ну да, да, да. Это он вещал в каком-то фильме. Говорит, прекрасная страна, народ прекрасный, люди говно. Ну как же с ним не согласиться? Да как-нибудь можно не согласиться? Ну, можно, ваше право. Вы можете не соглашаться. А я вполне разделяю его точку зрения. Может, вы его за это и посадили? Немножко не так работает. Просто кто-то ну, может генерировать собственные мысли, а кто-то может только соглашаться. Ну давайте вы сгенери ну, сгенерировать а я послушаю. Есть, ну, я есть, есть же люди, которые генератор диссидент. Генера диссидент, диссидент. Да. Ну вы диссидент или он? Я диссидент. А вы диссидент. Ну прекрасно. Я не согласился, у меня свое мнение. Как бы прекрасно, согласен, прекрасно. Есть же ж, генерация каких-нибудь идей. А есть просто дегенерация. Вот ну, я я, кстати, ожидал примерно такую шутку, да. В прошлый раз тоже. Ну, какая так, шутка? Была, Это что? просто великая сермяжная правда. Ну, вы, вы даже оправдались ровно так же в тот раз. Вот видите. У вас там у вас там методичка, методичка, методичка. Да, да, да. У меня методичка. Вот знаете, вот сейчас шаблон такой. Да, сейчас вам покажу. Подождите, я вам сейчас покажу методичку. Как разговаривать с людьми? Ну, как с людьми? С людьми у нас другие разговоры. С россиянами. Ну что вы? А, вот, прошу прощения. Вот, вот, вот. Опять вот. Методичка, видите? Так, ага, отлично. Вот по ней разговариваем все. Можете купить себе и быть похожими, так сказать, овладеть искусством разговора с себе подобными. Ага, хорошо, договорились. Угу. Так жду вопросов же. С подковыркой, вопросов? с подковыркой, там, я не знаю. Или наоборот. Вообще никаких подковырок. Это вы любитель подковырок. Я вообще, я ни разу не оскорбляю. Я, я разве вас оскорбил? Я же открытая душа. Как бы, ну... Открытая душа, да я помню. Блин, ну, это... у меня немножечко память светлее. Светлее, яснее. Я знаю, я знаю, к чему это называется. Прочитайте мне стихи, если у вас хорошая память. Давайте, давайте к поэзии, что ли, обратимся. Стихи прочитать? Ну да, прочитайте мне стихи. Интересно. Вот это, это что-то новенькое. Да, новая методичка да. поступила из Пентагона. А, не хочу я стихи читать, а, я ц... только э, стихи российских поэтов знаю. Ну, прочитайте мне стихи российских поэтов. Да зачем оно надо? Да, не-не-не, зачем мне давать корм вам? Типа, кидать вам кость, чтобы вы мне ее потом обратно принесли. Да нафиг надо. Я это первое, это. вы так, происходит? это вы так пошутили. Это, это вы так я про Кость пошутили. Знаю, я знаю, с кем про Кость пошутили, да? Там, сейчас сейчас я, уже, я, я уже более такой, ну, ну понятно. Да, ощущаю, да, да. Ну конечно. Да, так, да. Такая утонченная шутка была про Кость. Мне понравилось, честно. Я. Я в восторге. Королева в восторге. Ну, королева. Королева зеленых, блин. Почему зеленых? Человечков. Человечков? Не знаю, кто. Ну ты. да, зеленые человечки. С 2014 -го года бегают. А королева у них кто? Королева? А королева у них там меняются постоянно. По-моему, у ваших зеленых человечков королева не меняется. У на... А, у наших зеленых зеленых. Ну, зеленых есть какие-то другие зеленые, зеленые, зеленые человечки, человечки. по-моему, только ваши. Только наши. Ну, видимо, только наши. А вы наши. откуда, кстати говоря? Я, с руси матушки. В смысле, с Руси матушки? Это откуда? Нет такой страны, Русь Матушка. Нет, нет такой страны, Русь матушка. Ну хорошо, с России. Ну с Российской откуда? Федерации. Ну хорошо, откуда вы из Российской Федерации? Да, вот прям со всей вот этой лошади прямо вот. Кто сам, Чуть... то тут... То и хвост, и то хвост ломит, то... Вот, то же там, то шерсть сыплется, то лапы отваливаются. А на днях я линять начал, да? Ну, это, да. Старая шерсть с меня сыпется зато новая растет, чистая, шелковистая. Где-то так. Где-то так. Ну хорошо. Так о чем мы разговариваем? Я никак не могу понять. Вот уже 10 минут. Мы да ни о чем. Я уже понял, что о чем-то конкретном с вами вообще нет смысла разговаривать. Да почему я, же, почему ну, же? По-моему, я, я вполне доброжелательно. Но посмотрите же, вы я, сколь, я же открытая что душа. Вы свежаете, так вы ни одной темы не дали. Как же я могу? Я бы и хотел съехать, поймите. Как да я, я бы хотел съехать, так не даете я ж тему. Я, я гений. Вот, я пожалуйста, понятно, про, про, про кота ученого. Давайте про кота ученого. Как вы относитесь к э, творчеству Куклачева? к творчеству Куклачева. Они знаком с творчеством Куклачева. Ну, блин. А Пушкина. Пушкина? Потрясающе. Руслан и Потрясающе. Людмила. Потрясающий человек потрясающий. Рис... Руслан и Людмила читали? Стрел... стрелок хреновый. 30 раз на дуэль ходил, представляете? О, смотрите, вот эта тема. Прекрасная, мне кажется. Вот мне кажется, прекрасная тема для беседы. Потрясающая тема. А, сама, так сказать. Тридцать. Зачем что-то придумывать? Тема сама себя. Тридцать раз чувак ходил на дуэль, и все-таки с канала, Ну как же так? И все-таки с канала, да. Ну, один. Не, ну и правда из этих тридцати раз раз пятнадцать дуэль не состоялось. Ну, пятнадцать раз никто никуда не попал. Ну. Никто никуда не попал. Ну, надо было орать шайгу, где боеприпасы?» все эти <с с с> вещи. Правильно или как? Да-да. Что там с Курском? Хотелось бы узнать поподробнее. С Курском? Да что, ну, ну, сколько, 300 человек? Ну, 300 человек кануло. Вам не жалко 300 человек, которые канули? Мне? Да мне, ну, ну, жалко. А почему 300? по-любому. 300, по-моему, вы, же, вы же в плен взяли 300 А, я про подводную лодку, ну что вы. А, про подводную лодку. Ну-ка, поподробнее, пожалуйста, про подводную лодку. Ну, ровно... Э, 25 лет назад, в эти же дни, по-моему, если мне не изменяет память, числа так 7, 8, может 6, она утонула. И все? Ну да. Ну, ну, смотрите. Атомный подводный крейсер, Вы что? Я думал, ну, я-то думал, сейчас там будут скандалы, интриги, расследования, а просто была лодка, и она утонула. Вам не жалко ваших моряков? Моих? Ну вы же в, в России, матушки живет, конечно, это ваше. 25 лет назад. Два, 25 лет это ваше. Ну а те, что сейчас 300, как вы сказали, человек, я знаю про другие цифры, но важно, пускай будет 300. Я знаю про 300 пока. Ну хорошо, Раз, даже если бы их было 10, не жалко. Да хоть один жалко. Я о чем и говорю? Только ну а что говорю. вы так? Жалко, конечно. Ну так Для с... Ну, -то, а? ну, конечно. с другого человека. Ну вот Саката, а? Саката? Ну конечно. Да 300 человек, так. что там взяли, блин. Да кто такой, кто такой? Вы? Я так не говор... Говорили? Я, ни, в коем, ни в коем случае. Ну я не стану. Я, я понимаю, я понимаю, надо притянуть, надо притянуть за уши, да. Там. Я только что сказал, я да, не да, стану да. притягивать за уши, а вы говорите, надо. Ну как, ну, притянули за уши? Я ну, только что сказал, я, не, стадацию стадацию добавили, я сказал, да. не стану. Я сказал, не стану притягивать даже, за уши, даже, а вы придумывать. Зач... Зачем Притлог. вы мне приписываете то, что вы хотели от меня слышать? Зачем вы э, отзеркаливаете на меня свои эмоции? Эмоции? Вообще сколько эмоций. Прекрасно. Прекрасно. Не выходит у нас самый разговор. скользкий, я, наверное, да? Ну да, пожалуйста. Очень скользкие. Какой скользковатый. Да, и вы тоже как-то не очень за вас зацепишься. Все время а -а -а. скользит. Тоже, скользит как-то все. Тоже. Ну да, да. Ну, как бы лет сколько там? 60 есть, я надеюсь. Но 60? 60. возьмите, ну, тоже. Какой тоже, пацан? Ты, тебе как лет 40. Трелочку, какой трелочку, пацан, тебе лет 40, 40. О чем ты? Это сколько лет? Быстро сдался. Тебе сколько лет, спрашиваю? Мне? Ну. Ну, лет 40. Сколько? А, же, сколько детекол, а Сколько тебе? Ты, ты, ты хочешь сказать, что ты моложе 40 лет. <сесс> Капец! <сесс> ой, да, Россияшка дошла. Да, пацаны дожили, да, дожили свое. А давай. сколько тебе лет? 40 лет, охереть ты, дед, конечно, выдал. Ну так сколько? Ну, говори. Да моложе, моложе, 40. Капец. Значительно моложе, причем самое что интересное. Трындец. Вообще... Значит, у тебя, по идее, должен быть гибкий ум, хорошая память. Ну, как бы, по идее, да. А все наблюдаю какую-то вот скользкость. Ну, а я наблюдаю стрелочку просто, которую, как бы, ну, я вот опять швырнул кость, как бы, а ты такой, а, -а, -а ничего своего не придумать не могу. Не-не-не, не, мозгишки, ск... Скользко... все, косточками, знаешь, подбираемся. Да-да-да, да, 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 да Костя. Но... Скучно с тобой. Скучно. Ну, конечно, переиграл немножечко. Ну, ну хорошо, с победы, с победой тебе, с победы. С победы. Раду, да, радуйся, да, радуйся. Раз. До следующего раунда. Надеюсь, надеюсь, вы все так же быстро. До, до следующего раунда. Ну, доел ты мне. Ну, ты меня уже забрал 20 минут, но ну, разве так можно? А толку с тебя, как сказала, молока. Давай, пока. Ну, конечно, блин, это ну, разнес просто. Это разнес. Страшное дело. Смотри, сижу, разнесен, сижу. что-то соскакиваешь так я тебя поздравляю с победой, с манимой. Чего первого. я играю? Я, вот я с триумфом, как бы. Уходи, уходи. Я так у, ты уходи, уходи. Ну, я же жду. Я да. со счетом ты Ну иди уже, со счетом иди. Ну че, ну, хочу так. Нет, ты тратишь мое время пока. Не-не-не-не. Я в такие игры не играю. Ты меня не заведешь сюда.